У програми Дектор ринку і ми обговорюємо ключові економічні події за останній тиждень в Україні. Останніми, останніми днями Україна застигла в очікуванні події в багатьох економічних напрямках. Наприклад, переговори щодо ЗВТ з ЄС досягли своєї кульмінаційної точки, і найближчим часом стане відомо, чи зможемо ми підписати угоду про асоціацію вже в листопаді цього року, чи рішення буде перенесено на наступний рік. Місля МВФ вкотре безрезультатно провела переговори. З українським урядом в Києві минулого тижня ми отримали новий поштовх у конфлікти з Росією і не отримали дешевшу ціну на газ і отримали нові погрози щодо майбутніх судових позовів з боку Газпрому. На фоні всього цього рейтингове агентство продовжують знижувати рейтинги України. Наприклад, міжнародне агентство СНП Стенденпурс знизило довгострокове суверенний кредитний рейтинг України на одну сходинку, ДБ-. І тепер. Це вже третє агентство, друге агентство за останній час після Moody's, яке знизив рейтинг. І всі три агентства найбільших світових Fitch, Moody's і Plus, мають різні оцінки економіки України. Єдине, хто поки що не знижував восени, це у нас залишається Fitch. Паша, а я знаю, що. Минулого тижня в Україні проходила конференція Фіч, і ти був у мені присутній. Які в них взагалі погляди щодо перспектив України? І як вони оцінюють це очікування, яке у нас є щодо подій? І може вони чекають якісь рішення перед тим, як переглядати про нас по Україні тут е формально получається звісно, що три рейтингових агентства мають три зараз е оцінки по нашому рейтингу то ну, нагадаємо. От худшого к лучшому Moody's — це вже перша стихенька. F.I.T.C.H. — це передостанній бій. S&P – это остальная категория B, Moody's – это первая категория C. Да, то есть, э, такая вот, как бы, такое впечатление, что у всех разное мнение. На самом деле, мнение по Украине у всех одинаковое, просто оно пока что в разные действия воплотилось. А Moody's просто решили быть более агрессивными. А Fitch, на самом-то деле, где-то близок, наверняка, к снижению рейтинга так вскользь они заметили, что ну, мы же не только ради конференции приехали в Украину, мы встречаемся с чиновниками и вот скоро будем какое-то решение по рейтингу. Не сказали, конечно, будет его снижать или нет, потому что это было потом разглашение некой внутренней информации, но вряд ли они его оставят без пересмотра на достаточно высоком уровне. Скорее всего, как и S&P, они подвинутся вниз на ступеньку тоже. А почему я говорю, что у всех, в общем-то, мнение достаточно одинаковое, потому что все видят одну и ту же картинку, и проблемы, которые существуют там в фондировании вот, Украины, все называют, все отмечают, но может немножко разняться в языке или оттенках языка, как они к ним относятся. То есть кто-то говорит, что ну, будет сложно, кто-то говорит, будет сложно, но, наверное, как-то получится. Вот на самом-то деле, отличие во всех трех рейтингах. Тут радикальна зміна відбулася, стендери курс переглянув прогноз щодо курсу гривні на наступний рік. Раніше ця позначка була 8,2 гривні за долар, тепер вони знизили прогноз до 9,5 паша. Як ти думаєш, в чому пов'язано їхній такий перегляд прогнозу і ну, що вони побачили те, що ми тут всередині може, Ну якби... Ну, очевидно, вони просто ухудшили якісь прогнози по а, скажімо так, ніжно-економічним факторам. І в результаті ухудшили свої прогнози по там динаміці економіки, відповідно по гривні. Но, ну, здесь просто не нужно забывать, что все-таки... таки може вони проскалкували з кимись з наших чиновників, яким щось якийсь інсайт забили. Або вони зрозуміли, що інвестиції в Кіпр це непрямі інвестиції. Не тобто діло в тому, що для того, щоб ім прогнозувати курс гривні, це ж на них же ні вкотре сайдових прям чиновників, це все вполне у ну, горі мені протражно. Тож перехід з 8.2 до 9.5 прогнозу це, ну, якби Ну, Это кажется, что это ну, самое Вин... но на самом деле Майбута, де да, падение да, с 8 до 9,5 для валюты развивающейся страны это абсолютно совершенно нормально. Такое там с каким-нибудь бразильским реалом происходит каждый второй год, по большому счету, там, Со золотым польским, с варинтом венгерским, с более крепкими экономиками, чем Украина. Мы просто привыкли к этому фиксированному курсу, потому что вот он сначала был там между 5 и 5,5, а потом был на 8 и все. И кажется, что 9,5 это какая-то Нет, фантастическая. Питание, питание а о реально... в том, чему вы не переглянули прогноз. Питание в том, что мы можем впасть. Ну, логично. Мы, ну, мы, хорошо. Можем... Может быть, пересмотр пересмотрам несколько... А, цифр, а сколько отношение к ситуации. На самом деле, если мы посмотрим на какой-то консенсус прогноз Форбса, то а на конец года, да, летние, где-то там 8,65, и у большинства людей 8,8 да, прогнозы. Вот, То есть, я, в общем-то, закладывают где-то ну, хотя бы 10% девальвацию на этот год. Почему? Потому что ну, таковы цифры, такова реальность, что где-то 10%, хотя бы, да, было бы уже неплохо для выравнивания некоторых дисбалансов, которые это существуют, год, и но это было, по этой 2012, 2011, что да, да, нам где-то нужно, да. нужно девальвировать, потому что ситуация поменялась еще, на самом деле, в августе 2011 года радикально. Начала ухудшаться ситуация, наконец-то, да, из ожидания ухудшения ситуации в развивающихся странах, ситуация переросла в реальное ухудшение ситуации в развивающихся странах, соответственно, это бьет и по нам и вынуждает... Валюты развивающихся стран девальвировать по отношению к доллару это понятно что э, мешало этой, этому аджастменту, да, вот э, нормализации ситуации идея нас банк или правительство или кого там что нет мы должны это пережить пересидеть вот курс будет фиксированным и там господь бог нам всем поможет а, когда в 2012 году рынок заметил, что Национальный банк сумел удержать позиции разными путями в достаточно сложной ситуации, хотя она была не очень сложной, потому что на внешних рынках, если мы тогда посмотрим, в 2012 mm -hmm. году котировки евробандов были на нормальных уровнях, и внешний рынок не так освобождал девальвации, как это были внутренние ожидания. Вот. Но люди посмотрели, что нас банк может удержать, и поэтому возникла новая идея фикс, до конца политического цикла курс будет стабильным. В 2012 году идея фикс была «вот до выборов, после выборов девальвация». Когда все чего-то одного и того же ждут, всегда есть риск того, что это никогда не сбудется. Сейчас все-таки идея фиксная, вроде, что до конца политического цикла, до 2015 до го года курс будет удерживать стабильно. Где-то это закладывают и в рейтинговых агентствах, и в прогнозах инвестиционных банков Причем и так он Почему претягнуло... ну, она Я не понимаю, что тоже, а. рейтинговые байсы, но... делают, закладывают так подробно украинскую политическую ситуацию, свои прогнозы. А, а, а что вы думаете еще? Более того, а, своих когда думаете они думаете? ставят 9%, это вот на самом деле, в общем-то, не столько когда они ставят там, снижение а. до 9,5 да, 9 гривен за доллар, это не столько говорит о том, что это снижение случится, сколько они говорят о том, что, скажем так, внешняя, политическая, внешняя экономическая ситуация создает такие риски, при которых, возможно, вот такая вот девальвация. Не вот, не до 8,2, а до 9,5. Это скорее некая констатация рисков. Uh -huh. просто потому что э, все-таки закладываются какие-то в привязке к реальности а, и Ситуация настолько близко подошла, вот уже просто по времени, какому-то своему такому пороговому значению, за которое. Вот... Обрыв, да? если вот тут уже. Все прекрасно знают, что вот там через 150 метров будет обрыв, если ничего не случится. Мы проходим 50 метров, люди начинают волноваться. Ой-ой-ой, все ухудшают прогнозы. следующие 20 метров ничего плохого не происходит, люди опять занижают прогнозы, ладно, до обрыва мы разберемся. Снова так, идем ближе к обрыву, вот опять начинает сдавать нервы, ой, все будет плохо, ничего плохого не происходит, но мы приближаемся к обрыву, люди успокаиваются. Мы все ближе к обрыву, и поэтому люди снова начинают беспокоиться. Я думаю, что где-то вот S&P 500 этим все руководство, потому что всем, опять же, очевидно понятно, что гривна переоценена. И здесь, возможно, мы находимся в точке зарождения нового витка изменения в рыночных ожиданиях, и это ожидание будет связано с тем, что до конца политического цикла курс стабильным оставаться не будет. Это может случиться. И здесь главное, правда не ожидание рынка, потому что ожидание рынка на самом-то деле Национальный банк может купировать и с ними бороться. А очень важно, сколько ожидания рынка через рейтинги, через какие-то прогнозы будут транслироваться в умы. А домохозяйка, которая с уверенностью от Окомотио деньги в гривневые депозиты, желает зафиксировать там высокие процентные ставки. Кстати, по-моему, в сентябре рекорд за зачислений 5 лет, э, за всё время депозитов а, 2 года и больше. Ну, разумеется, в тому, що, що причина в том, что в этот момент легко, ну не легко, вони будуть рисково намагатися змінити гривневі депозити на доларові депозити. Така тенденція, яка була у нас Тогда в 2008 году воно просто там было еще иное. Это, это возможно, То это. тиск, який которые, наверное, будут очень важко втримывать. Это это понятие в общем рефлексивности финансовых рынков, когда они меняются в интернете, они меняются резко, сразу и очень мощно. Ну, эффект, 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 да, да, то есть, то есть там есть какой-то такой самоусиливающийся эффект, когда действительно может, они могут взять и обвалить гривну до 15, например, то есть очень серьезно, просто на некой панике. Вот есть задача Национального банка и состоит потому что такие паники не допускают. Ну, она девальвировала... В 8-м уроке до 9 по Ну, до больше было. Да, 9,5. Больше, да. но, он он это, но тогда будет серьезный обвал, да, то есть, в общем-то, здесь каких-то фундаментальных оснований для серьезного обвала нет. Гривна должна девальвировать. Може бути до 9,5, може бути до 8,5. в Вона повинна туди девольвірувати, щоб як вот, дисбаланс внішньої торговики. Ну, у да? нас у нас ще два Один чинник важливий, який нагрів. Це нам треба повертати борги зовнішні. Найбільше в цьому році ще виплата в листопаді. Близько 2 мільярдів ну, это, мабуть, да, і, і в, наступного року. Але, в принципі, агентство э, закладить, мабуть, ризик повернення. От э, на конференції, да, наскільки мені відомо, була чиновник з Мінфіну Галина Пахачук, яка відповідає Мінфіні за зовнішнє запозичення. чи є в Мінфіну якесь бачення, розуміння того, чи вони перекредитуватися на зовні, як фіч, реагував на позицію чиновника. Что касається людей із Мінфіна, здесь два інтересних момента. Mm, госпожа Галина сказала, вы видели проект бюджета, вот забудьте об этом проекте, делается все заново, и это будет самый консервативный в истории Украины э, бюджет. Не, не дуже перспективный вот. а, Ну, то есть, что это будет э, максимально приближенный к реальности, не будут они то есть там... Не придут на секвестр прямо перед выборами, да? Ну, это очень Возможно, это они будут закладывать прогнозы реалистичные экономические, то есть там не будет роста на 3%. Но, но проценты бюджеты, и, так и так далее. Наверное, закладывали там тоже дуже, дуже, не все, дуже но Минпер, что. Ну, первое, что все-таки они будут пытаться объяснить некий процесс бюджетной консолидации Международному валютному фонду или как там Мировому банку, который сейчас похоже выступает рупором Международного валютного фонда. А что касается рефинансирования долгов, то ну, передавая ее слова, по честному, сколько там 7 миллиардов нужно а, привлечь, чтобы сделать ролловор, да, то есть в 2014 году. году. Разбивка примерно, был. по планам, разбивка примерно такая. Около 3 миллиардов, привлечь на внешнем рынке, около 2 миллиардов они смогут получить в виде различных кредитов там от, от Европейского союза, что-то они от Китая, там уже подписаны какие-то договора. И 1-2 миллиарда еще занять на рынке Евробанду. Маленькая ремарка, матримальный аванс. Китайських за китайським контрактом на постачання зерна. Так тобто от ми мали поставити 3 мільйони тонн зерна до кінця вересня, пам'ятаю, а на даний момент було на кінці вересня було поставлено такі 180 тисяч тонн. А зараз Мінагропрод що він вже поставив 900 тисяч тонн. Я не розумію поки що, чому Китай мовчить і не піднімає міжнародний скандал, може вони ще от. Там сподіваються отримати. Але другий транш того, цього контракту, там, там мало бути продовження на, на наступний рік, вони вже його заморозили. І, власне, навіть переговори з чиновниками наші джерели, кажуть, що деякі китайці казали, що в нашій країні немає такої смертної кари за, ну, за, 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 за таке порушення просто домовленості, як допускає Україна. Я думаю, що це, в принципі, це дрібниця, але не дрібниця, яка відображається населення до України. У так, ну, Китай, в принципі, це не, най, не найкращий партнер. Єдина умова, Китай дає гроші за те, що тут будуть приїжджати китайці працювати, за те, що це буде повністю китайська техніка і так далі. Я не думаю, що це дуже позитивна Україна. Вони все не ці гроші буде тільки проблема, є цих от… але ставлення від до України у партнерів інших. Ми ж можемо шукати інші проекти, які більш-менш вигідні. Смотри, здесь как риск Китая, который ты описываешь, и взаимоотношения, это сразу, а получится ли клеишь те деньги, которые запланированы от Китая, но говоря. Вот, вот, вот а, это да. не, может быть не вопрос номер один, это вопрос, скорее всего, номер три, потому что что-то в небольших объемах, я думаю, что в любом случае можно, если сильно захотеть, а вот привлечь три миллиарда на внешнем рынке, если, меня, ну, то есть, если вдруг ничего не путаю, но это очень большая сумма для внутреннего рынка. И я не уверен, потому что Минфин не умеет привлекать деньги на, вне, на внутреннем рынке. Я говорю, то есть 3 миллиарда в рынке в долларах Финляндии не получается это делать хорошо, население они могут запланировать привлечь очень много, в итоге привлечь очень мало, потому что они не умеют продавать. А у них нет продавцов, которые нет Я Вен получая гроши у державных банков, и потом блюду финансирования. Это, это, банки это другой за... вопрос. Через золотовалютные резервы это купуются. Это, это другое это просто, просто так, чтобы золотовалютные резервы не снижались. А в отношении Китая а, ну, у меня, может, небольшое опыт общения с китайскими инвесторами, которые презентуют а, вот так вот квази-государственные какие-то небольшие структуры, вот, которые какими-то путями пытаются куда-то инвестировать, а, да с ними тоже сложно работать, они, э, ну, скажем так, Кваліфікація людей, які працюють в таких квазіструктурах, вона настільки нижче плінтуса, що по порівнянню з українськими чиновниками, е-е, можна українських чиновників да, в принципі. Поздравляти з тим, що у хай-кваліфікація. У них тоже є бюджети, їм тоже нужно, от них стоит. В этом мы уже демократице до до іншої теми. У нас э, стало відомо цього тижня дані по ВВП, э, в третьому кварталі цього року він знизився на 1.2% порівняно з третьому кварталу минулого року це набагато гірше очікувань. І ну, прогнози там план бюджету ми не кажемо взагалі, які були закладені показники. Але мене ну, інше. В Єврозона наш основні два торгівельних партнери Росія і ЄС. ЄС зростає на 0,2%, Росія зростає на 1,3%. Відповідно, ми постійно кажемо, що в нас рецесія, тому що ми експортно-рятована економіка, падають економіки наших партнерів, і відповідно падає попит на нашу продукцію. Справді ми бачимо, що в них краща ситуація, ніж у нас. Тому Лучшая проблема, насколько я понимаю. Ну, ну через що? ну почему у нас худшие сценарий, чем у наших основных партнеров? где нашим то нас за собой по сути? Ну я бы все-таки не забывал, что мы специализируемся. У нас в общем-то понятно, что а, падаем мы ухудшения ухудшения внешних рынков. То есть так же, как мы росли все 2000-е годы за счет улучшения условий торговли, теперь мы снижаемся за счет их ухудшения. Но все-таки торгуем мы немножко другим, чем Россия, да? Россия в первую очередь специализируется на энергоносителях. А мы в первую очередь специализируемся на все еще металлургии. металлургии. и агрессии. Да, и с металлургией ну, все в мире. Еще немножко машиностроение, которое и... продается в России. продается в России. Ну, я без проблем. Что 1,3% это тоже не фантастический рост. И по сути нулевой рост Европы тоже не ничего прекрасного. А касательно э, ожиданий, того, что опять мы там вроде как ниже этого ожидания, ожидали лучше, в общем-то мы с весны почему-то у нас на каждый следующий квартал люди ждут чего-то лучшего, хотя понятно, что лучшего в ближайшее время не будет. И где свет в конце туннеля пока не ясно. Но по самому... факту у нас есть э, древние такие запинки, на они вплывают. Например, там за последние три месяца запланировалась полностью химическая промышленность в Украине. Це окрема якась причина, да? там висока ціна на газ, бажання там, фірташа через там, там, проблеми на зовнішніх ринках, падіння ціни на хімічну промисловість, провести модернізацію. Ну, бо, от ти я вже не маленькі які причини. Це все про та звіння одної цепі да, так, по на зовнішніх ринках. Потім вагонбудівні заводи вони втратили там до 40% своїх ринків збуту, боту, яке була Росія. Ну, будемо там які причини політичні ну, чи не політичні, політичні це інше. Нет, это тоже важно, там же, в общем-то, это Они все назвали в ВВП, политическими правильно, причинами, это. так? А на деле это причина переполненности. РОШН меньше, РОШН может быть, вот, Рошен может это специфический какой-то случай такого политического давления, но по большому счету, те же вагоны, там не столько политика, сколько экономика, в общем-то, у них переполнены рынок. Ну, промысловость впала у нас на 12,8% в У вересня. Ну, если перерабатывающая промышленность сколько, на 8%, я ну, не то, точно не помню, сколько она упала, но в целом... Прямой в... результат нашей торговельной войны в России, по сути. Je Ну, может использую? быть, хотя я подозреваю, что она падает Не настолько. Не настолько а... она сильно упала именно от такого. Ну, мы же не станут споживаты. В Украине не станут споживаты продуктов меньше. Ведь, видно, скорее всего, все падение. Почему да. они стали... А почему? А почему? Вполне стали... рецессия ну, это, а, да, да, это влияет на остальных. Вот а, да, и да, увольняются, сокращают да, ну, Внутреннее споживание, падение на 13% Цена достаточно отчетное падение, витчу, я я чуть чуть думаю. В каком-то отдельном секторе да, промышленности нет, это не очень заметно, может быть. смотрите, во-первых, мы год в рецессии. А, причем факт. Факторов... Я думаю, что мы шли сроки сессии, а, нет? Не, ну формально. Если нет. мы говорим про формальные цифры, а, все-таки рост был, а сколько рост был после 2009 года. А, причем ситуация не улучшается, потому что ни на рынках сбыта нету подвижек больших, ни по уровню процентных ставок, честно говоря, большой подвижки нету и компании скорее вынуждены идти на какие-то лосы и перекредитовываться под высокие проценты ставки, потому что им нужно перекредитовываться, пришло время. Поэтому видели рост кредитования в корпоративном секторе вот, отчасти. А внутреннее потребление, простите, откуда ему расти, оно постепенно же, наоборот, издыхается, потому что люди, где не растут доходы, в итоге все-таки потребление начинает снижаться. Мы видим, что ну, первые признаки того, что внутренний спрос уже всерьез начинает замедляться. Поэтому нас может спасти по цифрам, только низкая база сравнений, на которые рассчитывали в третьем квартале, либо же постепенно улучшение ситуации на внешних рынках, какая-то внутренняя адаптация украинской экономики, когда там будут ходить новые рынки сбыта или что-то такое. Еще дополнительный негативный фактор все-таки то, что говорят люди, которые просчитывают многие нюансы в нашей статистике, помню, что в сентябре было очень много дождей, а я думаю, что все читали о том, что многие там овощи не могут убрать с полей. И поэтому просто по ЭПК, скорее всего, должен быть какой-то спад неожиданный, и это вызвало снижение такого ускорение снижения ВВП. Да, падение прогнозов враз... хорошо. При этом, правда, говорят, что это временное, хотя, с другой стороны, думаю, на полях оно вряд ли за месяц mm -hmm. оно как бы там yeah. дождется. сейчас... Сейчас... Нет, ну, сейчас у нас Сейчас это уже теплый был, и до звука част частково как бы, ну, забрать той броши, там, у вас не вдавалось, забрать в холодном вересне. А у нас есть определенный позитив, но этот позитив, власне, больше для нашего премьер-министра, который уже второй поспіль заседания Кабинета Министров, он рассказывает про это очень Україна піднялася у рейтингу Doing Business 2014 року, прогноз, повний, зразу на 25 позицій, зі 137 позицій в світі до 112. І щось, ну, мене ці цифри не, ну, насправді не вражають, тому що, по-перше, який сенс в таких рейтингах, наскільки вони реально відображають, можуть відображати ситуацію в економіці. Бо, наприклад, як би я не оцінював і не моніторив. А ведення бізнесу в США як сторонню організацію оцінити дуже важко певно, зібрати в кожній країні набір параметрів і так далі. І варто чи радіти те, що ми все одно залишилися в другій сотні країн ну, в світі? Ну, я взагалі хотів би відмітити, да, що ми в общем з 2009 року є по рейтингу Doing Business реформатором номер один. С 2009 года мы выросли сильнее всех стран в мире. Кстати, это говорит об определенной тенденции. Насколько этот рейтинг показательный? Он, безусловно, не особо, На ну, послабо показывает формально... неформальные правила в день бизнеса, которые, естественно, очень важны. На Может скейц... быть, важнее формальных. — Паша, Насколько эти формальные оценки, вот, вот, организации брать какие-то параметры и оценивают? В нашей стране, по-моему, есть показатели от 1 до другого, да? Наскільки, наскільки вона реально може відображати ситуацію? Ну наприклад, України? Я навіть ну наприклад, я не відчуваю, як так, ми як малий бізнес, ми не відчуваємо, що з 2009 року стало легше вести бізнес в Україні. Наприклад, може може для середнього бізнесу, для великого бізнесу покращила ситуація. Смотри, ну этот рейтинг, в общем-то, объективно фиксирует изменения в формальных правилах ведения бизнеса. Mm -hmm. Здесь в Украине могут, да, люди сразу начинают смеяться, что какие же формальные правила ведения бизнеса в Украине. Но формальные правила работают везде, в Украине тоже, как и неформальные. И они тоже очень важны. То есть он не показывает полного спектра вот, бизнес-климата. Да? Безусловно, он этого не показывает. Но, какой-то части он показывает, вот формальную часть его он фиксирует достаточно неплохо, потому что он сосредоточен на ключевых показателях, которые хорошо ее отображают. Ну и в частности, я думаю, что если бы ты занимался строительством, наверное, ты бы все-таки почувствовал какие-то изменения. Просто там улучшение такое большое. налоговую отчетность стала через интернет отправлять? Электронная налоговая отчетность, например. Не, это теперь один практиш Тут, просто к тому, администрирование что... податков что если у тебя... Но где-то полегшение, это означает, что где-то когда у тебя есть как там, статистика Советского Союза был один завод, стало два завода, рост на 100%. Вот где-то также здесь. Если мы из технологически каменного века делаем шаг вперед. То есть как-то а, начали там имейлы появляться у госчиновников, да, у некоторых а, какие-то реестры создаются Но мы еще виноват, витруем, я хочу Поэтому для нас это из там ну, 1000, я, кстати, 1200 места какого-то там, да, там сразу на ну, там 81, это где-то большие шаги. Поэтому да, формально в рейтинге Doing Business мы продвигаемся вполне закономерно. А, насколько при этом чего есть это все шансы того, что мы продвинулись, и это признак того, что мы на каком-то пути будем продвигаться дальше. А, это большой вопрос. Хотя, с другой стороны, у нас есть так много чего улучшать, и это так просто делается на самом-то деле. Тут не надо быть, ну, да, одевал, быть. У нас есть много, много таких низковисящих плодов, да, которые это, легко срываются. Это не то, что это чьи-то большие интересы. Интересы высокостоящих людей иногда не намного больше, чем мелкостоящих, которым относительно там какой-то вред. Но для них для высокостоящих небольшая проблема наступить на горло интересам маленьких людей, пусть в своей организации, в своем ведомстве. Потому что есть потенциал. А колоссально простых и очень важных изменений, да, по некоторым статьям в рейтинге Doing Business, скорее всего, будем продолжать двигаться. Вот, насколько от этого там, станет легче вести бизнес, мне всегда кажется, что м -м, люди, представители бизнеса, mm -hmm. на условия игры э -э смотрят чаще тогда, когда у них бизнес не идет. А не идет у них, потому что у нас все-таки рецессия. И когда экономика начинает выходить из рецессии, к подвижкам там, на 25 пунктов doing business, большее число бизнесменов будет отвечать, да, Действительно, стало, легче. стало лучше, Сейчас таких бизнесменов нравится. намного меньше, и они, это зависит от местоположения их в конкретной индустрии. Для кого-то стало проще, для кого-то стало хуже, для кого-то стало нейтрально. Когда бизнес начнет идти вверх, потому что экономика начнет выходить из рецессии, люди будут больше приветствовать и радоваться нашему прогрессу в Doing Business, который, опять же, просто потому что мы так низко и так просто в нем двигаться на самом-то деле, мы будем продолжать в нем двигаться, вот, и люди будут этому радоваться чуть больше. Влияет ли это на экономический рост? Um, ну, может быть, на ожидание. Но я бы не забывал все-таки, что doing business имеет значение для международных инвесторов. То есть он, это, если ты реформатор номер один с 2009 года, это уже привлекает к тебе какое-то внимание. Какое-никакое. Для Украины любое об, внимание об, это об, хорошо. Украине положительно. Положительно. Об Украина сунулась полного там. Ну, там, ну скажем так. Это, когда последний раз ты слышал, что Украина в каких-то международных рейтингах экономического характера была на первом месте там в течение нескольких лет? Я не, не помню ни одного случая. Здесь это, конечно, же банальная но... ситуация. читает себе человек какой-нибудь там Financial Times. И тут видит статью про Украину. Как сейчас пишут об Украине обычно а, ведущие издания и очень mm. там bright people, как они пишут? Да никак они не пишут, они не очень некачественно пишут про Украину, да, потому да, что да, у них, конечно, нету, у у них нету времени нет времени обычно это... Ни экспертизы, ни времени, ни людей. Есть три минуты, что -то. чтобы написать заметку про Украину. Так, Украина, что там, ага, Янукович, Тимошенко, Россия, война, все плохо. А когда возникает позитивный повод, он пишет: да, Янукович Тимошенко, война, Россия, все. Да. Кто-то кто-то кто читает, такой же инвестор, который Украина имеет мало хм, там, Джон, Украин, что-то хорошее. Давай да? на 2% наш там экспожер на Украину в нашем портфеле увеличивается. Кто-то начнет разбираться, кто-то по самому. Например, пришел. Ну, вот так вот. У yes. меня такие часто сказали, что мы домой на все, и все прогнозы в принципе негативные. Она нам трошки Набридло бути песимістами, і ми шукаємо навіть у якихось речах, які логічно не є позитивно підписання, підписання асоціації з ЄС воно не призведе до чогось, але ми його чекаємо, раптом щось добре станеться. Я думаю, що рано чи пізно ми будемо, там, наш оптимістичний якось яким чином має вкладати оптимізм на економіку України. Дякую, що були з нами. Будемо наступного тижня знову у цій порі. До побачення. Дякуємо за увагу.